говоришь? Где? Что вы садили? Вы сеяли? А, точно. Привет! Арсен! Арсен! А ты что, с бородой? Мы играли в роль. Короче, я буду дедом. А ну покажись! Да ты что? И, короче, руль будет. А тебя что не отмыли? Сказал, малыш, Повернись на меня, посмотри. Арсен, на меня посмотри. Я хочу вообще на улице жить. Живи. Если бы, Кто тебя просит? если бы. Я тебе что могу? Лето было. А сейчас вода холодная. Почему вода не прогревается? Рано вы это поставили. Ну, что, ты сама сказала так? А может я на... Тихо-тихо, он сейчас... Здравствуйте. это кто, дедуль? Ребята. А зачем ты? Ну оставь, придет. Оставь, он придет. Не в речку, в лодку. Я как сейчас. Я вообще вот так вот бегаю. Арсен говорит, малыш, Малыш, будешь купаться? Цепь держите. Ах ты, паразит. иди, все, отпусти. Иди, не понимай. У него, Иди, не трогай. Так, раз, давай. Я на всякий выйду. Я твой шорт, я хочу. Раз, два, три, малыш, вот туда. А ну-ка, иди сюда. Ты со мной иди. Возьми, иди. Давай. Он всех, давай, побежали, малыш. Я хочу. Отпусти, пусть бегают. Иди. Вау, какой красивый небо. Ты иди, он за тобой пойдет. Он побежит, а не пойдет. Он всегда на него почему-то лает. На его сапоги. Из-за галоши. Да, я говорю. Фу, блин, чуть мушку не проглотила. А знаешь, что я буду делать? Привет. Смотри, вот на облако смотри, голова, глаза, вон нос и вот рот. О, Ты видел? да. А мне можно пока что вот так побегать? Я тебе тоже. Я хочу посмотреть. Давай. Чтобы стрелять. Отпусти, пусть идет. Она вообще-то не снимает. Че врешь? Я слышу. А папе вы показали? Что? Телефон. Мам, поснимай меня.
Так вот. Триколор. Ну, на английском немного по-другому. Это цвета. Это не тебе, папа. Семейный автомобиль.